До встречи, сказала она на прощание, но нет за солдатом вины. Он к милой своей не пришел на свидание в 6 вечера после войны. И мать все глядела с тоской на дорогу, не идет ли с какой стороны. Но сын не вернулся к родному порогу в 6 вечера после войны. Лежит безымянно над братской могилой, лишь звездочки в бронзе видны. И столько рассветов, и столько закатов прошло уже после войны. Среди залпов салютных и громов раскатных, и просто среди тишины всем миром поклонимся молча солдату в 6 вечера после войны.